Я вас всех приветствую, и мы находимся на объекте, где мастера испортили ремонт. И не только ремонт, и материал тоже. А хотите знать продолжение истории? Итог истории таков. Мастеров выгнали и не заплатили деньги. А как можно за некачественную работу заплатить деньги? Никак. Ссылочка в углу, где я все подробно рассказываю и показываю. А я вам напомню, что я на данном объекте должен был положить в 2 санузлах кафель. Работу я закончил и хочу вам ее показать. Поехали! В данном санузле вы видите 3 вида и 3 цвета плиток. На полу у нас имеется плитка под мрамор, размеры ее 60 на 60. Напротив входа стена у нас выполнена из плитки 60 на 60 тех же размеров серого цвета. И здесь у нас еще одна полоска от пола до потолка серого цвета. И мы еще видим одну стену, выполненную в плитке под дерево. Размер ее 180 на 20. По раскладке в данном санузле мы имеем: в левом углу у нас будет стиральная машина, рядом раковина. Сверху у нас имеется 2 розетки рабочие. В правом углу будет у нас подвесной унитаз. И в левом углу душевая кабина 80 на 80. Также у нас имеется вытяжка. И плинтуса у нас выполнены из той же серой плитки. И дальше идем посмотреть вторую ванную комнату. Второй санузел у нас выполнен из 2 видов плиток и 2 цветов. Пол у нас под дерево. И продолжение идет на стену. И также у нас одна стена выполнена в серой плитке. При входе у нас имеется еще одна серая плитка. И здесь, где раковина, будет серая плитка. По раскладке в данном санузле у нас при входе будет стиральная машина. Здесь у нас будет подвесной унитаз. Дальше. В левом углу у нас будет душевая кабина 80 на 80. В правом углу у нас будет раковина. И также у нас над раковиной имеется рабочая розетка. Как вам нравится такая ванная комната по раскладке плитки, по цветам? Оставьте комментарий, напишите. А я свою работу выполнил и больше на объект сюда не вернусь. И поэтому смело могу помахать ручкой и попрощаться. И напоследок, дорогие мастера, делайте свою работу качественно, и клиент вас отблагодарит. А вам, клиенты, желаю всегда найти порядочную фирму, и да пребудет с вами качественный ремонт. Всем удачи и пока.